Liebe Mitarbeiter und Gäste, Unsere Verwaltung mussten Sie darauf hinweisen, dass ein Feuer im Gebäude ausgebrochen ist. Gehen Sie bitte deshalb in das Erdgeschoss und verlassen Sie von dort das Gebäude. Внимание, уважаемые работники и гости! Администрация сообщает, что в помещении возник пожар. Просим вас, сохраняя спокойствие, спуститься по лестничной клетке на первый этаж и выйти на улицу. Администрация сообщает, что в помещении возник пожар. Просим вас, сохраняя спокойствие, спуститься по лестничной клетке на первый этаж и выйти на улицу.